они говорят, они видят, что люди на Майдане не боятся, они стоят, они не стоят против Путина как бы это ни нравилось Путину. То есть нам в Европе quarter, нам uh, Если нужен... uh, uh, бы у нас тут было сколько смелости, как украинцы, которые стоят на Майдане против Путина, что же вы можете знать? Я, конечно, не могу вам точно сказать, но мои предположения, например, мы могли бы сказать Путину, конечно, нам нужен ваш газ, но вы, Путин, ты тоже нам мы вам тебе нужны поэтому удаляйтесь из Севастополя иначе мы не будем покупать у вас и газ мы можем сказать Путину что он мы не приветствуем его на следующей встрече в Сочи Г8. Это, это то место, где собирается самое главное государство. Как мы можем обсуждать серьезные вопросы с человеком, который за 70 лет... Вот, нарушил границы напал на страну в Европе. Это то, что мы могли бы сказать потом. Путин важно для него. Он будет в июне во Франции, и тогда у нас у нас будет очень серьезное событие вокруг так званого освобождения в Европе. А тогда освобождение Франции. Путин хотел бы встретиться с Обамой, Беркель, и с Меркелем, на этом мероприятии с Уангом, но мы могли бы, мы можем им прямо сейчас сказать, что мы его не хотим видеть на этой встрече в июне, если он не уйдет из Севастополя, из Крыма, здесь люди считают, что ему наплевать на это все. У него есть своя игра. I И, то есть это that. не серьезный инструмент. Нет, I нет, я не I верю в это. Я считаю, что мы можем попробовать. Он сильный. Конечно, он пользуется нашими слабыми сторонами. И это делает его сильнее. Но если мы будем сильными, конечно, он дойдет. Давайте попробуем. Вот это то, что я скажу господину, Меркель, миссис Меркель. Давайте попробуем. быть такое занятие серьезной пропозиции. Какие шансы есть в этот момент? Потому что все звучит как бы хорошо для того, кто это поддерживает. Но насколько это эффективная мера, насколько резонная? Я думаю, что да, времена Брежнева уже закончились. Путин знает, что он живет в глобальном мире, что он а, возглавляет очень слабое общество. В, а, Россия — это очень слабое общество. Там огромный, огромный кризис, гораздо больше, чем в Европе или в Америке. То есть я уверен, что он не может себе позволить еще один большой кризис с Европой и с Америкой я считаю, что есть реальный шанс его, его отодвинуть, если мы будем сильными. Когда я говорю «мы», я имею в виду европейцы. Вы, украинцы, сильные. Вы прекрасный пример показали всей Европе, всему миру смелости. И поэтому... Мы должны еще за... Мы хот... Я хотел бы, чтобы у нас было смелости, как у тех, кто стояли на Майдане. Не слышали некоторые сравнения. <связывая> <связывая> насколько, насколько вот эта идея э, может быть поддержана. Я хотел, я сказал, э, провел два сомнения для, для Аймана, два аргумента, согласно <связывая> которых, когда часть страны говорит на одном языке, это не значит, что это дает э, э, право аннексировать эту часть страны. Это, это, э, ги, это логика Гитлера. Но знаете, когда это, когда началась милитаризация в 1936 году, две недели после Олимпийских игр. Олимпийские игры, Гарниш Бернер, это как Сочи. Зимние игры. То есть Путин полностью использует тот же процесс и методы Гитлера. Сочи, Олимпийские игры, а потом вмешательство в Украину и в Кремль. Потому что Крим Кремль это часть из и, часть Украины. А Гитлер тоже самое так также действовал 1936 году. И народ в Европе знает об этом, и Франция знает. То есть никто не поддерживает во Франции Путина. Я могу вам это сто процентов заявить. Там есть два лагеря. Некоторые считают, что должно быть, нужно, чтобы НАТО вмешалась, А другие говорят, что это спровоцирует. Это будет причина для Путина начать военные действия, начать реальные бои. Это, не, не, это опасно. То, что было как в Грузии, знаете. То есть это привело а, к, а, к, многим потерям. А, вот эта оккупация, которая была в Абхазии. Сейчас я не могу... У меня нет стопроцентного ответа. Единственное, что я могу сказать, что я вчера видел, встречался с Юлией Тимошенко. Она мне сказала две вещи. Первое, между прочим, что сам факт, что она могла поехать в Россию, это, это, это слухи, это вранье. Она не собиралась туда ехать. Она сказала, что никогда не поеду в Россию, потому что это самый мой, Путин это самый худший мой враг. То есть это пропаганда для того, чтобы ее ослабить. Она еще одну вещь сказала. Она сказала мне такое что она, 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 не, она, она не совсем поддерживает натовские операции в Украине, потому что это может быть это как колосс на слабых ногах. Я не могу сказать, она права или нет. И какой же имидж Путина в Европе, я на это могу ответить. Но как мы можем нажать, я, я не знаю точно. Хорошо. Вы сказали некоторые финансовые вопросы. Кажется, все правильно, что нет никакой поддержки, но готовы ли европейцы пожертвовать финансовым сотрудником, потому что огромные много газа покупается, много русских компаний и так далее. Вы знаете, я считаю, что Путин гораздо больше потерял, чем Франция или даже Германия от этого, потому что в такой игре это это рискованная игра. Вопрос то больше всего потеряет Это Европейский Союз или это Путин? Я считаю, что Путин. Потому что мы можем, мы можем прожить без его газа. Мы можем найти, использовать альтернативные источники энергии. А Путин не может выжить без продажи своего газа. И его экономия приведет к коллапсу. Как иранская экономика. Хамини, экономика Хамеди, Аминавджаба, когда мы решили не покупать их нефть, а там был коллапс экономический. То же самое ситуация уже здесь. Поэтому сначала давайте займем жесткую позицию, давайте будем сильными. А потом, я уверен, что мы увидим, что Путин отойдет, э, сдуется, э, как, знаете, бумажный тигр. Вот это, это конфронтация, конечно. Но какие жертвы будут, потому что там если население Украины, Крыму, они поддерживают Россию. И вот эта огромная деятельность, там она довольно жестокая, там нарушено понимание между Украиной и Россией. В этот момент я вижу 70-80% населения Украины поддерживают целостность Украины. А в Крыму, да, да. А там больше 50% поддерживают целостность Украины. То есть Крыму в Украине. То есть это все русская пропаганда. Когда они говорят, что Крым хочет отделиться от Украины, вы считаете, что, что женщины, мужчины умные хотят вернуться опять опять в страну жестокого, кровавого диктатора, и я не верю в это. Но есть люди такие. Есть такие? Конечно, такие есть. И в Франции у нас есть такие люди, которые хотели иметь полную автономию и так далее. Такие люди существуют везде. Но я повторяю, если Украина Расколиться, разделиться на две части. Если российская армия будет продвигаться, как они планируют, на востоке на восток Украины, тогда это будет беспрецедентный, беспрецедентный случай. И это очень будет плохим знаком для всего мира. Для это будет огромная угроза стабильности всего мира. Поэтому Путину нам нужно оставить. Я считаю, и надеюсь, что Барак Обама, Франц Ролан и Ангела Меркель остановят его. И я думаю, верно, что они это сделают. Есть простые вещи, которые мы можем сделать. Подписать. Но не на следующей неделе, а, например, завтра Асоци... соглашение об ассоциации между Европой, ЕС и Украиной. И многие люди тогда, молодые, ветераны, хотят, многие люди хотят этого, потому что уже умерли у вас люди из-за этого соглашения с Европой. Мы можем подписать это завтра. Огромное спасибо. Было прекрасно с вами поговорить, и мы поняли вашу, ваш взгляд на ситуацию и с радостью будем вас всегда принимать в этой студии. Я думаю, что украинцы поняли самый главный месседж, который был в ваших словах.